Да, Сяо Янь, святой одной звезды, мстит врагам. Павильон ветра и молнии пал одним из первых. Глава Лэй, некогда великий лидер этой секты, был уничтожен одним взмахом руки. Кстати, Сяо Янь, пробившись в класс святого, по характеру совсем не изменился. Также по-доброму относится к товарищам и тем, кто помогал ему в прошлом. Единственное, как-то слабо показали реакцию окружающих на уровень Сяо Янь. Это же святой Даушен, какая мощь! Практически вершина силы континента. Здесь мнимые святые падали от пары ударов Сяо Янь. Как тут предок или почтенный воин, как глава Лэй, смеет что-то возражать. Кстати, интересно, что меч Сяо Яня, его пламенная линейка, претерпел изменения, трансформировался с новой силой Сяо Яня. Как по мне, очень неплохая задумка. После расправы над Альянсом Духовной Реки, Сяо Янь заключил союз с такими мощными фракциями, как Долина Горящего Пламени и Цветочная фракции, а далее отправился в Башню Пилюль. В трейлере показали тот самый алхимический поединок Сяо Яня за титул или положение старейшины Малой Башни Пилюль. Ведь чтобы добиться союза с Башней Пилюль, нужно предоставить убедительные аргументы. Если Сяо Янь станет выбранным старейшином Малой Башни Пилюль, к нему точно прислушаются. Его противником был старик Хоу из поколения Яо Лао, очень опытный алхимик, который занял второе место после Яо Лао на былых соревнованиях алхимиков. Хотя старшинство старика Хоу намного превосходит Сяо Яня, но он может с ним посостязаться, учитывая его нынешние способности. Яо Лао согласился. Вот будет здорово. Яо Лао в прошлом победил этого старика Хоу, а теперь еще и его ученик сумеет превзойти его. Как говорится, 2 раза опустят деда, но теперь еще и ученик того, кто его уже превзошел. Если так и случится, старик Хоу позеленеет от ярости. Громко рассмеялся Тянь Лэйцзы. Сяо Янь был уверен в своих силах и не стал отказываться. Но возникает вопрос, сколько цветов молнии пилюли способен вызвать старик Хоу? 9 цветов. Пилюля 8 ранга 9 цветов. Он и вправду достоин своего негласного звания в качестве соперника Яо Лао. Подобные навыки могут считаться выдающимися среди алхимиков центральных равнин. Чтобы побить его, Сяо Яню придется приготовить пилюлю 9 ранга. Даже если взять ее низший ранг, драгоценную пилюлю, то даже Яо Лао будет трудно ее приготовить. Сяо Янь может и силен, но когда речь заходит о приготовлении пилюль, то в силу вступает опыт. Тот старик практиковался несчетное количество лет, поэтому его опыт во много раз превосходит таковой у Сяо Яня. Сяо Янь задумался и ответил: «Могу попробовать». Хотя ранее он никогда не пробовал приготовить целебную пилюлю 9 ранга, его нынешняя сила заметно возросла, а духовная сила превзошла всякие мысленные границы. За 2 года уединения он уже достиг небесной стадии души. Теперь он совершенно не уступал Яо Лао, как члену старшего поколения. Несколько дней Яо Лао, Сяо Янь и остальные пробыли здесь в ожидании. Наконец предстал тощий старик в серой мантии. Его рост соответствовал фамилии – Хоу обезьян. Его старое лицо выглядело таким худым, что больше казалось, будто перед ними стоит мертвец. Яо Лао и старик Хоу обменялись «любезностями» в кавычках, но главным был вопрос об участии в избрании старейшин. Старик Хоу немало удивился, что не Яо Лао будет участвовать, а его ученик. Тот даже рассмеялся. «Дитя малое купило право на участие? Здесь малая башня пилюль, а не центральные равнины». Некоторые старейшин также посмотрели на Сяо Яня странными взглядами. Видимо, они не понимали, откуда у молодого парня квалификация принять участие. Видимо, они не следили за соревнованиями алхимиков и не знали, что Сяо Янь – чемпион прошлого сбора пилюль. Почему он не может быть квалифицирован? В итоге Сяо Яня допустили к участию в избрании, но старик Хоу уже мысленно праздновал свою победу. Итак, время пришло. Все 7 великих старейшин прибыли на состязание. Сяо Янь, когда впервые увидел старейшин Малой Башни, обратил внимание на первого старейшину, которого звали Линь Мо. Этот старейшина в льняной одежде, за исключением основателя, считался самым старым человеком в меньшей башне пилюль. Даже Яо Лао вынужден относиться к нему как член младшего поколения. Сяо Янь молча слушал. Если даже Яо Лао к нему относится как младший к старшему,
то его возраст поразителен. Тот старик как будто заметил на себе взгляд Сяо Яня. Парень ощутил могучее духовное давление. Святой 2 звезд начального уровня. Да, первый старейшина был сильнейшим здесь. Он проводил это великое событие для малой башни пилюль. Избрание старейшины. По правилам, участники могли воспользоваться любым количеством ингредиентов на этой горе. Кто сумеет приготовить пилюлю самого высокого качества, тот и победил. Появление Сяо Яня привлекло много внимания. Зазвенели и зажглись котлы вместе с высвобождением поразительных аур. К слову, согласно оригиналу, в этом избрании старейшины было несколько претендентов помимо старика Хоу. Просто он считался самым вероятным победителем в этом избрании. Однако в аниме, вероятно, мы увидим именно алхимическую дуэль Сяо Яня и старика Хоу. Сяо Янь не стал доставать котел. Коричневато-фиолетовое пламя выскочило из его ладони. Оно запылало над головой Сяо Яня и быстро приняло форму алхимического котла. Котел состоял из одного лишь пламени. Это же небесное пламя! Поступок Сяо Яня сразу привлек к себе много внимания. Пламенный котел медленно крутился перед Сяо Янь. Старик Хоу слегка нахмурился. Уже никто не смел недооценивать молодого парня. Любопытно, какую целебную пилюлю собирается приготовить Сяо Янь, гадал про себя Сюань Кунцзы. Сяо Янь в основном выучил все, что знает учитель. Яо Лао раньше никогда не пробовал приготовить целебную пилюлю 9 ранга, но тем не менее предоставил 2 медицинские формулы 9 ранга. Если алхимик не обладает формулой пилюли 9 ранга, то не сможет ее приготовить. Такая формула не уступает ценности технике или методу Ци класса Тянь. Сяо Янь достал семя бодхисаттвы. Неужели он хочет приготовить пилюлю бодхисаттвы? Но это пилюля 8 ранга 9 цветов. Яо Лао сомневался недолго. Учитывая свою веру в ученика, он знал, что Сяо Янь что-то задумал. Достав семя бодхисаттвы, Сяо Янь слегка улыбнулся. Он прошел через 100 реинкарнаций внутри древнего древа бодхисаттвы, что принесло ему неописуемое преимущество. Одно из них – безграничный опыт в алхимии. Сяо Янь использовал около 1000 ингредиентов. Подобное количество вызывало недоумение у алхимиков. Все это оказалось внутри котла и поглотилось пламенным драконом. Яо Лао и 2 великих главы не понимали, что собирается готовить Сяо Янь. Придется дождаться конца. Вот же Сяо Янь любит удивлять своими различными трюками. Но не стоит также недооценивать малую башню пилюль, что собрала в себе практически всех известных гуру алхимии. Старик Хоу, по мнению большинства, был фаворитом. В мгновение ока прошло 5 дней, 10. Один из участников призвал молнию пилюли 7 цветов, однако этого было мало. Старик Хоу готовил мистическую пилюлю затишья пламенного демона 9 цветов. Большинство алхимиков уже завершили свои пилюли. Взгляды в основном собрались на 2 личностях – Сяо Янь и старик Хоу. Последний уже почти сформировал пилюлю 8 ранга 9 цветов. Сяо Янь, с другой стороны, пугал неизвестностью. В его котле не проявлялось никаких признаков формирования зародышевой целебной пилюли. Только был заметен огненный дракон, который постоянно метался внутри котла. Начали собираться темные облака. Старик Хоу закончил. Молния пилюли 9 цветов. Он радостно смотрел на небо, но все тут же заметили, как от котла Сяо Яня исходят колебания целебной пилюли. 7 старейшин испытали шок. Пламенный дракон внутри котла Сяо Яня взревел. Котел взорвался, а волны пламени вырвались во все стороны. Сяо Янь посмотрел на старика Ху. Давление потрясло старика, пока кровь его в теле не вскипела. Он попятился назад. Несмотря на его навыки в алхимии, Сяо Янь мог убить его любой простой атакой. Огненный дракон, превратись в пилюлю. Многие алхимики поразились уровню энергетических колебаний. Использовать пламя, чтобы сформировать объект ради сокрытия пилюли. Вот к какому методу Сяо Янь прибегнул. Даже Яо Лао не был способен на такое. Ученик Яо Ченя и вправду невероятен. Поразились старейшины из совета. Цвет молнии напоминал насыщенный черный. Темные облака заполонили небо. Грозовые тучи 9 цветов побледнели, как только над ними собрались черные облака. Они даже испугали до ужаса молнию пилюли 9 цветов. Лишь один тип целебных пилюль способен привлечь еще более ужасающий феномен, нежели молния пилюли 9 цветов.
Легендарная целебная пилюля 9 ранга. Сяо Янь на самом деле приготовил пилюлю 9 ранга? Что же будет далее? Рассмотрим в следующем видео. С вас лайк, комментарий и подписка. Наша следующая цель — это 100 тысяч подписчиков. Большое спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на канал и всем пока.